Я просила оставить меня, сама все ждала. Когда же придешь? Я просила не брать с собой зонт, когда за окном шел дождь. Я просила, уходи, пожалуйста, больше не нужно. А потом садилась, рыдала. Ты меня обнимал, я была безоружна. Я злилась, ругалась, кричала, да так, что вокруг содрогались стены. Говорят, что любовь — это химия. Помнишь, в классе в 10-м, 11-м, алкины, алкены, что было у нас с тобой? Я не знаю. Химик явно здесь что-то напутал. Разве это процесс нагревания, когда родной человек теплом и заботой тебя окутал? Я просила не трогать меня, никогда не желая тебя больше видеть. А потом в каждом прохожем искала тебя. Я любила так сильно, что сильнее можно лишь ненавидеть. Я всегда замерзала, а ладони как лед согревала твое сердце. Мне до чертиков души тебя не хватало, согревая ладони, я сама не могла согреться. Я просила забрать меня ночью из дома, потому что мой дом только там, где есть ты. Я ломала себя, а душа вся в взломах, продолжала искать в прохожих твои черты. И просила уйти, и сама уходила, только вечно все шло не так. И в такую пропасть с тобой угодила. Понимаю, что любовь — это вовсе не химия, это просто сплошной кавардак.